Видел ту работу, идеальная работа САУ, опять наши, я не знаю, проспали из пешка. к ним подошли почти 10 человек россиян, уже закидывают их гранатами, они не могут голову поднять. Ну как, ну, нельзя пропускать эту дистанцию, нельзя дистанцию 2 километра пропускать, она святая. А почему? Потому что не хватает, видно, этих мавиков, шмавиков и всего остального, аэроразведки не хватает. И панцирь наш выстрелил одним снарядом, положил эти 8, 8 человек. Ну работа, конечно, она, они практически по нашему окопу били, но попали точно в россиян. Ну просто какие-то, я не знаю, чем они стреляли, может этим умным снарядом, но стрельнули знатно. Бутусов вот этих трех видео, которых он, вот сейчас он выложил два видео, где на нашей спешке уже стоит 10 россиян, и стыва если россияне. Но не поднимает вопрос, почему они в притул приходят. Он говорит, хорошо, что их уничтожили. А то, что они подходят к окопу на выстрел 15 метров, он на этот вопрос не поднимает. Почему, Муша? Я хочу сказать, ни один Бутусов не поднимает вопрос. У нашего КБУ есть ракеты, они их вешали на ППЛА Сокол-3000. Это Аптуры, которые могут работать до 10 километров по подсветке. И мы на Ми-24, россияне поставили практически на все, начиная с Су-24-го борта, заканчивая К-52, К-50, Ми-28. Могу ну, перепутать по цифрам. Они везде поставили эти комплексы, которые называются Атака и называются они Вихрь, по-моему. Это актуры, например, я, я сделаю заставку этого вертолета. Там получается на каждом крыле на направо правом, висит по два блока. В каждом блоке, по-моему, по 8 ракет. Они могут стрелять двойным дублетом, что у танка вообще никаких нет вариантов. И почему у наших вертолетов нет до сих пор этих птуров против брони? Они бы могли с 10-12 километров расстояния, ну, с 10 ладно, с 9, с 9 километров на высоте где-то 500 метров нормально работать по броне и по вашим пунктам России. А так они рискуют своим здоровьем и летят этими нурсами и стреляют. И ни один военный корреспондент, ни один в не поднимает вопрос, почему у Ми-24 нет этих туров. А эта технология, она потопная. Это туры, туры второго технологического уклада, второго поколения так называемого. И этот КПУЧ на эти Ми-24 не вешает эти туры. А такими же турами россияне этой атакой и этим вторым комплексом, который делает КП Калашников, они же они ж потушили этот наш наступ за, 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 этого, за, сказать, за Лужин, уже забываю фамилию на Милитока. Они разбили пух и прах этими трехметровыми ракетами нашей бронегруппы. А у нас до сих пор эти Ми-24 летают, стреляют нурсами. И эти все военные корреспонденты, алло, гараж, открой двери. Кричат, посмотрите, какие молодцы. Нужно бить тревогу, почему у нас у МИ-24 и на МИ-8 можно повесить эти комплексы. Да? Они простые, ничего там сложного нет. Надо поставить нормальную оптику у которая будет держать маркировать цель, все как стухнет, только на вертолете. Но это ничего не делается. И всем пофиг, и всем плевать. А эти летчики, они рискуют жизнью, они просто идут как смертники на выстрел этого носа. что на сводку на канале или, Быть Или. Э, сводка за последние 10 дней с 1 по 10 число. О наших российских потерях, они делают независимые под, подсчеты. То это, эти 10 дней видно, что мы получили неплохое оружие новое. Но мы вообще чемпионы мира за эти 10 дней. И лучшая ситуация у нас была плохая ситуация по поражению наших САУ. А сейчас особенно мы по уничтожению их них, ЗРК вообще просто красавцы. Да. По броне у нас всегда идет такая диспозиция в нашу пользу где-то 1 к 4, половиной. Поэтому эти 10 дней просто лучшее, что я видел за последние два года. Часто нашей прессы украинской, называют на, на этих людей, которые ушли из тюрьмы на войну, называют украинские зеки уже на передке. Это неуважение к этим людям. Они пошли умирать за гражданское общество, они рискуют своей жизнью, они герои. И это слово зеки это просто оскорбительно. А тюрьмы от суммы не зарекайся, это первое. А второе, что ну, просто негодяи, чтобы продолжать этих людей называть зеками. И кстати, вот по минам, какой-то нормальный человек заминировал участок, который граничит с Белгородской областью, и российские пропагандоны приехали попиариться, они а уже стояли. На движение, есть такие на движения, они с звуковым датчиком. И сработало, да. И то российский корреспондент Хуан, сапер один хлам, и два бойца ТРО ранены. Вот, минус 4 человека. Поэтому всегда помним, что противопеходная мина понадобится. Если не будет у нас автоматических минных заградителей, с миной, которая без временной ликвидации, не будет у нас мин и выстрелов, которые мы будем сами делать со шрапнелью, с взрывателем дистанционным, бесконтактно, то ну, ничего хорошего не будет сегодня для нас. Там Наема уволили, что он сам уволился. И вот эти все правозащитники я ручу, руки прочат Наема. Ермак диктатор разбушевался. Я ни разу, я по телевизору видел только 10 раз этого Ермака и 20 раз его видел в Телеграме. Не фанат, не поклонник, просто по теме. Как я увидел Наема. Наем это присмыкающаяся олигархов. И помним его иллюстрации МВД, ну никакие. Как он быстро всплывал в окружении Пинчуков, всяких рантоедов. у меня там знакомая, которая находила эти все конкурсы по 350 миллионов гривен ремонт школы, которая в 10 километрах от ОБС на Купинском направлении. Это все Наем. И как наем распасаривать эти деньги за последние два года, один только бог знает. И сколько заработали фирмы, связанные вокруг наема. Ну, понятно, что он беспризорный. Понятно, что у него есть с криптовалютой, и больше ничего в этой жизни нет. И есть каких-то там 800 биткоинов, а может быть и больше. Что я его оскорбил? Может, у него больше биткоинов. Биткоинов все это много. И он ушел. Да ушел и ушел. Еще бы его дружок, еще бы он дружкам забрал бы этого Серегу Лещенко. Вообще было бы прекрасно. Тоже уникальный специалист. В моем сердце без всякой предвзятости, просто как обыватель. Наем это, когда эти деньги шли не на пацанов на фронте, а очередные 340 миллионов на оставление школы в 10 километрах от вот это наем. Ведро Украины. И самое плохо, что вместо наема придут точно такие наемы. Также я забыл отметить по выборам в Германии, там получается ГДР, сколько волка не корми, все равно ГДР смотрит в СССР. И это все ГДР голосовали массово за альтернативу для Германии. И за левых, если у них такая Сара Вагенкнехт, как немцы не могут наши фамилии выговорить, так мы их не. Она сама по папе ранка, и она 6,5% тоже взяла, она тоже пропутинская. И это к нам пример по ЛНР, ДНР. Кстати, когда Советский Союз создавался и была в СССР, то там же два года шли переговоры между Скрипником, Овсиенко и Петроградом о том, что Луганская и Донецкая области не должны входить в состав СССР. И наши коммунисты договорились об обратном. Я говорю, сколько хлебом не корми, сколько волка не корми, все равно он лес смотрит. То же самое с ГДР. Они влили туда 3-4 триллиона евро да, в эту экономику в ГДР. Они же сами просили с ФРГ, они видели бананов даже уже тогда. И, и плакали, когда перебегали эту сетку рабица, и их стреляли, как у хилянти, в их пограничники в ГДР. И гордились этим. И голосуют за альтернативу для Германии. Украинцы должны быть заинтересованы в более позднем выходе на пенсию. Там у нас есть такая девушка Марчак, она отвечает за пенсию. Ну, она, в общем, если ее послушать, она на культурном языке рассказывает, что ему, пенсии вот этим, кому сейчас там по 40-45 лет, а вы о них не думайте, думайте о себе. Они говорят, ну, податки платите, а на пенсию не рассчитывайте. Ну, если ее язык перекрутить, то можно подробно сказать, вы если можете как-то оптимизировать свои доходы и делайте накопления, потому что государство уже на вас забило болт. Из приятного мы разгромили три батареи комплекса С 400 и С-302 позавчера. И я могу сказать, как человек увлекающийся ТТХ до вооружения, то на Крымском полуострове ситуация критическая. Мы сейчас каждый день выносим массового ПВО российское. Его много, но скоро настанет тот час, когда мы будем укрывать эти аэродромы очень ярко и интересно.